Всем привет, меня зовут Кристина, вы на моем канале о вышивке. Начинаем 4-ю часть игры вышивального лабиринта. Я прям в предвкушении, что же нам в этой части предстоит вышивать. Ну, как нам, мне. Вот, ну и давайте кинем кубики, не будем затягивать, посмотрим, что там у нас выпало. Я опять за своим столом. Так вот. 5-5. 5-5, ножницы. У меня тут бардачок на столе, ну, как у всех. Посвятить весь вечер одной работе. Интересно, какой? Интересно, какой? 4-5. Все логично, все логично. Будем вышивать волшебника. Почему-то забываю, как он называется. Сейчас я его откопаю, где он там у меня в залежах лежит под кучей вышивки. И покажу, что же там у меня сейчас на нем есть. Но на волшебнике у меня сейчас вот такой вот результат. Да, сейчас посмотрю, сколько у меня тут процентов. Интересно знать. 6%. Всего-то 6%. Ну, буду дальше продолжать. Я тут каким-то одним цветом вышивала. Сейчас посмотрю, каким. 37,55 я вышивала цвет. Да, и вот я вниз им пойду, потому что верх уже там закончился. Вот сюда, где ножницы. Вот сюда вот пойду. Короче, вот эту часть сюда он разрастется, этот цвет. И потом буду переходить на другой. Вот, так что буду весь вечер вышивать и посмотрим, сколько я навышиваю. Повышивала вчера вечером эту работу, где-то вышилась крестиков 500, наверное. Перешла я на желтенькие цвета, потому что что-то как-то голубые мне надоели. Вот, ну и, наверное, нужно будет бросать кубик, смотреть, что там, что следующее вышивать буду. Посмотрим, что выпадет. Это какое-то место мне конкретное для съемок, видимо. Так, 4,6. Сразу сейчас ножнички возьму. 4, ага. Не подготовилась, не подготовилась. Так, 4,6. 4,6. Да, блин. 5 будем долго вышивать. По 200 крестиков на 3 работах. Почему-то как-то ярко солнце светит. Так, 6,2. 6,2. Так. Не прощаемся с ним. Будем вышивать. Это волшебник. Дальше. 2,4. О, кит. Давно не брала. Так, и 6,5. И город Таро. Ну, наверное, я начну с него, потому что сейчас пока день, его удобнее всего вышивать. Берем город Таро. Вот так вот выглядит. В принципе, ничего не поменялось. Буду продолжать дошивать вот эту вот полосочку. Вот эту вот всю. Вот в один крестик высотой. Ну, надеюсь, за сегодня у меня получится. Хотя тут, конечно, такое месиво. Просто жесть. Ну да ладно, будем вышивать. Ну вот, как у меня получилось. Немножко, конечно, я тут не дошила. Совсем чуть-чуть. Но получилось вышить 470 полукрестиков, как и в прошлый раз. Ровно столько же. Буду переходить к другой работе. А другой работой будет волшебник. Нужно здесь вышить 200 крестиков. Ну, может, я побольше выше, посмотрю там, как получится. Ну вот, пока вот так вот он у меня выглядит. Увидимся позже. 200 крестиков я вышила. Сегодня уже 10 марта. Да, очень долго я вышивала, но вот как-то так получилось. Уже перешла на более темные такие коричневые какие-то оттенки. Что-то там еще синим повышивала. Ну, в общем, вышито. И еще одна работа, на которой мне нужно сделать 200 крестиков. Это кит.
Да, поэтому буду приступать к нему. Первое задание у меня сильно затянулось, но ничего страшного, будем вышивать. 221 крестик я вышила. Да, мне пришлось тут немножко распарывать, перешивать, но это потому, что я растяпа. Тут вспомнила это слово, давно не пользовалась. Вот, вышила. Мне пришлось перетянуть, конечно, основу. Решила, что буду сейчас плотно работать над задней частью кита. И вот, собственно, что я делаю. Поэтому буду потихоньку зашивать его. И, можно сказать, 30% уже готово. А сейчас бросаем кубики и смотрим, какое задание будет у меня следующее. Итак, у меня все еще 10 марта. Кидаем кубики. У меня темно, света не включаю. Ну, так лучше видно. Так, 6-1. Смотрим задание. 1000 крестиков. Я вот сейчас сидела, думаю, интересно, выпадет мне 1000, и было бы прикольно что-нибудь закончить или что-нибудь хорошо продвинуть, потому что закончить я, конечно, ничего пока не смогу. Так, 2-4. Вот знаете, я ведьма, походу, какая-то. Потому что я сидела и думала, я, короче, в саге смотрела, думаю, блин, мне осталось там 3500 с чем-то крестиков вышить на ките. Вот у меня тут 30%, и я так думаю, блин, как бы было бы классно вышить вот 1000, мне осталось бы поменьше. Вот, короче, это вообще, походу, тут будет 50%, если я вышью эту 1000, и я буду ее вышивать, мне кажется, долго. Ну да ладно, будем продолжать. Собственно, ничего у меня не изменилось на конве, потому что я вот только-только вышивала. Ну, буду продолжать вышивать тут 1000. Так, ну что ж, сегодня у нас уже 11 марта, повышивала я кита, вышила здесь даже, наверное, больше 1000 крестиков. Короче, у меня сейчас 50% готово. Да, и опять же перетянула работу, потому что поняла, что переборщила. С хвостом переборщила. И, ну вот он у меня почти весь влез, вот только голова не влезла. Ну ничего, зато повышивала, помимо всяких голубых цветов, повышивала тут и зелененькими, и красненькими, розовыми цветами. Нитки пришли, да, наконец-то пришли мне нитки, так что и шары потом закончу. Эти там сколько? 40 с чем-то полукрестиков, которые не могла закончить. Ну, в общем, не об этом сейчас. Задание выполнила, хоть и вышивала 2 дня. Да, вчера что-то 600 с чем-то вышила, и вот сегодня 400 тоже с чем-то. Даже больше получается. Получилось у меня, чем 1000. Ну, а сейчас скинем кубик и посмотрим следующее мое задание. Так, добро пожаловать на мой беспорядочный стол, где лежит все подряд. Так, это получается у меня 3-1. 3-1. О, опять задание, которое мне часто выпадает. Это все уже. Длина плюс ширина. Да. Теперь будем выбирать работу и считать, сколько там длины, сколько ширины. Так, 5-1, 5-1. Та-дам. Ой, опять эта работа. Я так надеялась на каких-нибудь кроликов или авокадо. Ну да ладно. Так, я уж не помню, сколько у меня там. Сколько у меня там. Будем вспоминать. Так. 200. Ой. Что у нас тут? В прошлый раз я, по-моему... Так, 209. А чё я туплю вообще? Чё я мучаюсь? Тут же все написано. 199 на 283. Так, это у нас получается сколько? 400. Короче, 500 крестиков. Будем вышивать на этой работе 500 крестиков.
А выглядит эта работа вот так. Ну и сегодня я, конечно, этим заниматься не буду. Может быть, займусь этим завтра или послезавтра. Не знаю, когда. Но точно не сегодня, потому что мне завтра на работу. Время 12 часов ночи. У меня, как всегда, все. Ну ничего, увидимся чуть позже. Посмотрим, когда и сколько я вышью. Что ж, сегодня у нас, вы, наверное, не поверите, какое сегодня число? Это 18. 18 марта я наконец-то дошила тут эти 500 крестиков, сколько надо было. Я вообще не могла себя заставить это сделать. Плюс какая-то работа навалилась, что так прям меня выбило из колеи. И на вышивку вообще нет времени. То есть в день по 50 крестиков у меня получается вышить. На работе так вообще я успеваю только иголку заправить. Короче, какая-то эра не вышивуна наступает, повторный Новый год, только немножко не с теми событиями, короче, вот какая-то такая жесть. Но вышила я эти 500 крестиков на волшебнике. Я очень уже хочу бросить кубик. Я тут даже брала работу повышивать и вне, но я там вышила тоже крестиков, наверное, 60. Ну или 50, короче, капец. Бросаем кубик. Я уже даже успела забыть, как эта табличка выглядит на самом деле. Сегодня пила кофе и думаю, надо стаканчик мне для кубиков. Ну, как вы видите, стаканчик я выбросила. Мусор у меня тут уже скопился. Не сидела 100 лет вообще. Так, 2 и 5. Сейчас посмотрим. Вышить весь доступный бэкстич. Ну, сейчас посмотрим, где он у нас там выпадет. Это доступный бэкстич. Походу, нигде. 4, 4. 4, 4. Ну тут его вообще, в принципе, нет, поэтому перебрасываем. Текс. 5, 3. 5, 3. Ну, здесь до бэка еще как до луны пешком. Перекидываем. Блин, у меня тут реально мусор. Вы уж извините. Так, 6, 5. Я сегодня, мне кажется, этот кубик буду кидать вечно. Да, ну, короче, тут тоже нет бэкстича. Я предлагаю перекинуть задание, потому что я вам сейчас объясню, почему. Начнем вот отсюда. Здесь бэк есть, но до него еще далеко, не в плане того, что... Короче, он у меня вышит частями крестики, и там, не получится. Там доступного бэка, вообще практически нет. Здесь его в принципе нет, потому что вы только что видели эту работу. Тут он есть, но там, где я вышиваю сейчас, его нет. Здесь его в принципе нет. Здесь он есть, но мы до него еще не добрались, в принципе. То есть там еще нужно дырки позатыкивать. Короче, там тоже не получится. Здесь вообще можно еще молчать про бэкстич. Ну и, собственно, тут, там еще до него как до луны пешком, а в бисере его сроду и не было. Поэтому... Блин, кубик улетел. Поэтому предлагаю все-таки задание перекинуть, потому что что-то я не подумавши. 3-1, 3-1, 3-1. Ну вот, мое любимое задание просто, вот оно постоянно мне выпадает. Ладно, длина плюс ширина. Посмотрим, что там мне. Так, иди сюда. 3-2. 3-2. Бисер. Бисер я вообще. Ладно, я сейчас, наверное, найду какую-нибудь бабочку. Буду на ней что-то вышивать. Потому что я хотела начать бабочку. Но вот не знаю, пока думаю насчет этих бабочек. Ой, вот так вот даже послал меня планшет. Надо подумать, что я буду вышивать. Напоминаю, что у меня в пункте бисер есть еще и, мелочевочные вот эти вот работы, поэтому сейчас посмотрю, что буду начинать, и там уже делать сколько там выпадет крестиков. Так, свет у нас припаршивый, поэтому, я решила, что я возьму.
А почему я решила, что я возьму именно это? Потому что не хочу много вышивать. И я просто сделаю эту брошку. Ну, это у меня будет, скорее всего, магнитом. И все, она маленькая. Я надеюсь, я с ней быстро справлюсь. Вот. И я тут уже все, конечно же, распетрушила. Вот такой вот бисер. Здесь какой-то он прозрачный. Потом вот такие вот два бисера. Вот такой. Какой-то он интересный, коричневый. Конечно, цвет у меня ужасный. Ну, ладно. И вот такой белый. Так, фетр. Фетр. Вот такая вот прекрасная... Господи. Кот. Успокойся. Так, вот такой вот картон тут. Ну, он, наверное, нам, не знаю, нужен, не нужен. И, ну, эта штука мне не пригодится. Потому что я не буду... А, тут еще есть, смотрите, что. Вот такая вот штучка. И мулине. Зачем нам мулине, интересно? Так, ну и, конечно же, инструкция, которую надо будет мне сейчас расшифровать. Думала, что возьму попроще. Взяла вообще какой-то... Не знаю, что я взяла. Короче, буду сейчас сидеть разбираться. Вот, посмотрим, что я тут навышиваю. Как это все шить вообще. Посмотрим. Ну и попробую что-нибудь сделать. Ну что ж, я выполнила задание, и я недовольна, потому что получилась какая-то фигня. Ну вот вы посмотрите, что это. Ну это же вообще трындец. Делала все по инструкции, но... Короче, я вообще недовольна таким набором. Я, конечно, понимаю, что он стоит там что-то 100 с чем-то, 150, по-моему, рублей. Но, блин, я таких материалов не встречала, не знаю сколько. Никогда, наверное. Короче, это ужас. Бисер отвратительный. У меня там целая пачка брака, которые вот не проходят в ушко иголки. В общем, получилось ужасно, отвратительно, мне не нравится. Ну и, короче, тут он вот так по инструкции пишут то, что нужно на желтый бисер, ой, на желтый фетр пришивать бисер. Я пришила, и получилось вообще какое-то дерьмо. Ну, правда. Короче, это ужас. Отвратительные материалы. Просто ужас. Я не знаю, как... Я хочу материться. Я очень хочу материться, потому что... Ну, это капец. Это... Задание выполнено. Все, забудем про это. Повешу куда-нибудь на холодильник, в самый дальний угол, я не знаю. Но это правда. Совершенно... Я не знаю, зачем тогда такие наборы делать, если туда можно класть черти что. Ну вот, правда. Так, давайте кинем что-нибудь. 4-4. Блин, я не взяла с собой ничего. Шиньки. У меня есть флешка. Сейчас с флешкой. Так, 4-4. Процесс выбирает котик. О, как мило. Мой-то котик выберет, ага. Так, отбой операции, потому что я ступила. 4-4, я почему-то посмотрела на 4-1. Ума палата. О, вышивать, пока смотришь фильм или серию сериала. Так что, котик, сегодня у тебя выходной. Сейчас будем выбирать. Я, видимо, еще не проснулась, потому что у меня сегодня выходной. И я спала вообще до победного. Вот. Победного, конечно, не наступило, но я не выспалась. Я легла вчера что-то часов в 5, наверное, утра. Так, 5-4. 5-4. О, да. Я наконец-то буду вышивать этих кроликов. Я вчера про них сидела, думала, то что, ну пора. Сейчас буду их искать вообще, где они у меня лежат, хрен его знает. Так, ну и прежде чем приступить к вышивке этих кроликов, покажу, что у меня есть. У меня тут пока мало. Вот, но буду их вышивать. Да. Ну, скорее всего, я буду их вышивать не под серию или под фильм, потому что я сейчас буду монтировать видео. Вот, скорее всего, под монтаж-то я и повышиваю.
Да, не знаю, сколько получится. Плюс мне нужно еще... Я все-таки придумала заставку к своим роликам. Единственный вопрос в звуковой дорожке, да, ну, то есть под что-то мне же нужно пускать эту заставку. Вот, у меня муж пишет музыку, и вот я сейчас тут сижу. Кстати, вся музыка, которая у меня в моих роликах, это вся музыка из, скажем так, от вдохновения моего мужа. Да, поэтому я сейчас тут буду у него ковыряться в его папках, искать, что там у него есть. Он мне тут сказал, где лежит. Вот пошла. Буду смотреть, какая музыка у него есть, и выбирать что-нибудь такое интересное, что я буду ставить на заставку. Да, так что вот под это все, наверное, я и буду вышивать. Конечно, он у меня такой молодец. У него 6500 музыки, и вся смешана вместе с его созданной и его скачанной. А теперь вопрос. Найди иголку в стоге сена, блин. Капец. Ладно. О, что-то нашла. Сейчас будем... А нет, это не то. Ладно. Сейчас буду выбирать. Ну что ж, я повышивала. Получилось у меня что-то 200 крестиков. Ну, в принципе, нормально. Для 2 монтажей, скажем так. Вот, сейчас будет 3-й монтаж. Как раз таки этого видео. Потому что я его заканчиваю. У меня тут фантики лежат. Я тут слопала пару конфет, пока сидела, монтировала. Вот, ну, будем завершать. Еще раз хочу вам сказать, что у меня есть группа ВКонтакте. Пока что добавляйтесь. Будет движуха, все будет. Главное, насобирать народ для движухи. А то в одного двигаться неинтересно. Вот, поэтому обязательно добавляйтесь. Канал на Яндекс.Дзен у меня тоже есть. Ссылка в описании. Поэтому welcome на Дзен, welcome в группу. И обязательно пишите комментарии. Потому что нужно общение. Да, нужно общение в наше непростое время, скажем так. Так что такие вот дела. Буду заканчивать это видео. Всем большое спасибо за просмотр. Всем удачи, мира и всем пока.